А ты купил себе квартиру в Испании? Поторопись, цены уже не падают. Здравствуйте, дорогие друзья и мои зрители. С вами Сергей Язовский, риэлтор из Аликанте. Сегодняшний наш бомбовый просто репортаж. Стихами заговорил. Сегодня наш бомбовый репортаж из района Ориуэла-Коста. И я вам сразу отвечу на вопрос, почему я нахожусь здесь. А просто потому, что, снимая свои видео, я получаю просьбы и заказы о показах недвижимости. И сейчас мы едем смотреть интересный очень вариант для Василия Петрова из Санкт-Петербурга. Мы приближаемся к морю. Я показываю вам урбанизации. Ай-яй-яй, красота! А этот участок скоро будет застроен. Если вы хотите заказать на этапе строительства какое-то бунгало, чалет, бла-бла-бла, пишите. spinetour@gmail.com. Это у нас вот такие интересные конструкции. Вот еще с этого ракурса показываю вам. Смотрите. Идет строительство. Здесь будет низкоэтажное бунгало и урбанизации общей. Что такое урбанизация? Ребята, я вам сейчас расскажу, что такое урбанизация. Потому что много вопросов, но не успеваю отвечать. Урбанизация — это где домики приклеены к другим домикам и есть общий бассейн. То есть для того, чтобы экономно пользоваться водой и всеми услугами, создается такое микросообщество, я бы назвал его, да? Сообщество. Сообщество жильцов в одной урбанизации с использованием одного общего бассейна и половины садовника. Видите, строится? Если у вас есть интерес к этой зоне Ориуэла-Коста, пишите заявки и заказы. Вот, друзья, смотрите, это все построено за 3 месяца. Там море. Мы проедем еще, я вам покажу. Так, мы зашли внутрь, я вам показываю этапы строительства и что уже частично закончено. Уже покупают это все, и уже действующий бассейн даже есть. Да, можно зайти, смотреть, с душевыми кабинами. Ну как, не кабинами, а вот. Значит, здесь будет парк, вот здесь будет город-сад. Так, Да. что там дальше будет? Здесь будет парк, дальше будет такая же урбанизация с такими Так. же бунгало Так, и дуплексами. дуплексы. Да. В принципе, они все будут похожи, да? Вот как этот мы снимаем. Да, примерно такая же стиль, такой Понятно. в современном стиле. Понятно, Все будет понятно. устроено. То есть за год здесь все уже будет сделано, за год, за два, скорее Да, всего. да. Итак, друзья, я вам рассказываю. Этот комплекс из бунгало состоит. Бунгало на нижнем этаже, к которому есть терраса такая, есть просторная. А на верхнем этаже, мы сейчас поднимемся, посмотрим, есть солярий вместо террасы с видами на море. И отсюда тоже видно море, друзья. Скоро мы туда проедем. Ну что ж, итак, идемте смотреть новостроечку. Снимаю очень быстро, потому как, сами знаете, это не художественное кино, а демонстрационные ролики о том, какую недвижимость мы предлагаем. Это бунгало, оно как образец. Посмотрите, установлена мебель, как может выглядеть внутреннее обустройство дома. Конечно же, везде кондиционеры присутствуют, встроенные кухни. Это бунгало 129 900 стоит. Торг, сами понимаете, всегда уместен. Площадь жилая 65 квадратных метров и 37 терраса.
Я вам показываю план застройки, чтобы вы представляли себе, что здесь примерно будет. Пройдемте дальше, посмотрим. Значит, в стоимость, естественно, входит все, что вы наблюдаете. Встроенные шкафы, мебель. Кухню, кстати, можно заказать под свои пожелания, то есть цвет. Пройдемте далее. Понятно, где мы находились. Так. Так. Коридорчик. Наблюдаете. Спальня. Вы, конечно, поняли, что все эти бунгало в стиле хай-тек, новые. Понятно, да? Ну что ж, я думаю, что этого достаточно. Посмотрите, какие двери аккуратные, чтобы представить себе, как выглядит это бунгало. Эти бунгало, хотел бы вам еще сказать, что они по новому закону запитаны от электрических панелей, друзья. Пойдемте пройдем на второй этаж. Это представитель компании. Я зашел на второй этаж, показываю вам, как выглядит это бунгало. Что мы здесь наблюдаем? Балкончик. Эти виды будут прекрасны буквально очень скоро. Выход на балкончик из спальни этого же бунгало и еще одной спальни. Пройдем внутрь. Вы понимаете, что это кухня, то есть расположение другое, да? Что здесь входит? Душ. Все новенькое, стильненькое. Надеюсь, вы это наблюдаете. Только что с балкона показывал вам, что выход в комнату. И еще одна комната. Встроенный шкаф. Так, да? Ну что ж, надеюсь, это все понятно. Пойдемте на солярий зайдем, посмотрим. Солярий здесь вход находится. Пойдемте. Да, увижу солнечные батареи сейчас. Кондиционеры. Отопительная система. Солнечные батареи. Посмотрите. Ну, вот он солярий, который идет к этому бунгало. Да? Большой достаточно участок. То есть по всей территории крыши. И наше любимое Средиземное море. Сейчас мы проедем туда, и я вам покажу. Я показать решил вам солнечные батареи. И вид с этой стороны на урбанизацию. Понятно, да? А это Спайнтур продает вам эти объекты. Видите? Мы выехали из строящейся урбанизации и хотим вам показать пляж. Пляж не нудистский, не надейтесь. Недавно опять залил видео на YouTube. Показал, как
оккупировали нудистский пляж обычные одетые люди. Так столько просмотров вообще. Всем нужны нудистские пляжи. Все идут к природе, к естеству. Ай, какая красота, ребята! Сейчас вы испытаете настоящий оргазм. Здесь были холмы, ребята, а построили город-сад. Смотрите, какая красота, я вам издалека прям показываю. Красота неимоверная. И именно здесь мы предлагаем вам недвижимость. Продолжаю свой рассказ. Задувает ветерок, сами понимаете, море. Смотрите, пляж какой интересный. Здесь можно нырять, осьминоги, различные морские животные. Туточки, песочек, где битком народу, просто битком. Ну, сейчас сезон, надо это понимать. Кафе наблюдаете, да? Это рай. И еще хотел бы дополнить, не говорил об этом, что от этих бунгало всего 150-200 метров до этого рая. Представляете себе, друзья? За каких-то 100 с чем-то тысяч евро. Уезжаем из рая, друзья. Уезжаем.